Доброї години, читачі трибуни. Ми вирішили зробити для вас новорічний подарунок і запросити в нашу студію гурт, полтавський гурт, який нещодавно сколихнув увесь наш медіапростір. Це гурт Mountain Breeze. І сьогодні хлопці зустрічаємо в студії. Поговоримо з ними і про музику, про творчість, і а вже ж про актуальні проблеми країни і нашого міста. Вітаю вас, хлопці! Доброго. Ну що ж, розказуйте перші враження від повернення. Уже вдихнулі і. Уже набрались силы, готовы дальше уже действовать. Ну, Новый год, это первое действие, просто нужно встретить хорошо. Вот. Вообще мы сейчас под впечатлением до сих пор того, что с нами произошло последние три месяца. Вспоминаем, ностальгия есть, хочется уже вернуться вот Но это закончилось, теперь у нас впереди новый путь. Вот. Так что сейчас отдыхаем и готовимся к Новому году. Саме ну, про вас можна сказати, що от прокинувся відомим. Вже всіх mm -hmm. всієї України, не тільки Полтави, схотнув ваш виступ на кастингу, пісню, яку, я думаю, ті, хто ходять часом на полтавські концерти, бачив вашу і чув у вашому виконанні. Mm -hmm. І от хочемо, у нас багато в полтаві молодих гуртів, ви знаєте. Mm -hmm. от як воно стати відомим, виступати перед мільйонами і... Какие сложности и переваги известности, популярности вы відчули на себе, на своей шкуре, как Как это выступать перед большой публикой? Ну, поначалу это очень нервно и очень переживаешь, особенно на кастинге мы пришли, там видно, мы немножко потеряны, мы уже глаза не знаем, что делать, вообще не представляем, где мы, сразу оно не чувствуется. А потом, когда это уже показывают и начинают больше и больше фанатов появляться, тебя слушают, Тоді вже вже і впевненості більше становиться. І ну, в принципі те, чого ми стрімові, тому це дуже приятно, на самом деле, вдихнові. Вот. Скажите, що давай. Що там ще розкажи про відповідальність? От ви а. відчуваєте постійно цю відповідальність? От раніше можна виступити перед полтавцями десь і по теплому щось казати зайве, і якось там десь лажанути, та? а тут мільйони прямий ефір. Да, на самом деле это был первый такой у нас большой проект на такое огромное количество аудитории людей. И до этого мы выступали на всяких квартирниках, хард, вечерах. И мы сильно не думали, там, как что-то правильно сказать со сцены. И мы были собой, но мы сейчас с собой остались. Просто теперь нужно думать, потому что за тобой следят очень много количества людей. И теперь каждое твое действие оно может быть замеченным. Поэтому нужно просто как-то, может, некоторых вопросах держивать, но в то же время оставаться просто тем же собой, кем мы есть. Вот. И просто за тобой начинают следить, и некоторые начинают повторять. Поэтому нужно следить, чтобы ты хотел видеть, например, в своих слушателях. И это... так раз плавно пришли до питания. Хорошо, хорошо. А, раньше... Ви працювали самі з собою над своїми виступами, так? Тепер на проєкті X-Factor над вами, над вашими виступами працювала величезна команда. То скажіть, будь ласка, як лишитися собою а, і при цьому виконувати вимоги великої сцени? Ну, це насправді дуже складно, тому що коли дуже велика команда працює, але і в той же час ви не знайомі, вони професіонали своєї дії, і ви не знайомі, то трохи різні відео на ту саму пісню. Поэтому сложно оставаться самими собой, когда работаешь на таком большом шоу. Однако, на самом деле, все, что нужно, это немного взаимопонимание, То есть нужно, во-первых, просто точно все говорить, что нужно. Нужно профессионально себя вести, уже знать какие-то термины, скорее. И Давай. Вообще команда, ну то есть на x это все было очень взаимопонимающе. И там очень много действительно работают людей над все, всеми постановками, над всем, что там происходит. Для нас честь была работать с таким количеством персонала, и они подсказывают, они учат нас. Ну то есть для нас это был огромный опыт и работы и приятный и может иногда мы не были ну немножко выходили из привычного нам, нам состояния, но все же это опыт, он любой, хороший или плохой, он есть опыт. И ну, я доволен очень сильно. Это было просто круто. А как оставаться с собой? Просто не пытаться быть кем-то другим и все. Ну, то есть ты, вот, мы не старались быть другими, да, были номера, где мы были не такими, как бы мы хотели, но, но все же мы пробовали себя с разных сторон, мы также любим экспериментировать над собой тоже, и после эксперимента уже видно, удачный или нет. Вот. В любом случае, главное просто вот, оставаться самим собой. Ох, Супер. Всім зрозуміло, яка кількість глядачів, а точніше глядачок, віддавали вам голоси, так? А це на... це... Глядачі, ти... це... Так ваша цільова аудиторія, так би мовити, і на останньому ефірі, якщо не помиляюся, Андрій Данилков сказав, що не зайнята ця ніша для отаких от принців, для молодих дівчат, які бачать у вас світлих персонажів, яких немає зараз, майже немає на нашій естраді. То скажіть, будь ласка, які емоції у вас викликає думка? что ваших фанів, фанаток побившего не в сотни, не в десятки, а в тысячи раз. Это впечатляет очень сильно, потому что мы абсолютно этого не ожидали. Попали на прямые мы эфиры ну, внезапно очень. А дошли до тройки вообще в шоке, <laughs> если честно, потому что ну, там были свои аспекты. Но это очень приятно осознавать, что мы понравились стольким людям. Это да, целевая аудитория это, конечно, девушки девочки, но также Это было, вина. было, было также. приятно, кстати, заметить, что к нам подходили даже на улице, о, мы там семью из вас голосовали, то есть мы, наверное, ну да, больше не по но вот семьи тоже как бы наш формат, то есть э, мы стараемся. я mm -hmm. как-то быстро очень теряю фокус, сути, если, да? Мало да. спи, честно. Извините, а -а -а. Еще это было как мечта раньше, то есть ты мечтал, чтобы у тебя было много очень слушателей и многие знали тебя. Но ты просто мечтал и не думал, что это вот может так быстро стать реальностью. Вот теперь это реальность, это на самом деле очень вдохновляет вся эта поддержка, которую пишут, подарки, которые присылают, слова, которые говорят, и это вдохновляет не останавливаться, а только двигаться вперед и благодаря этому мы уверены, что мы все правильно делаем. А не не надо кучая вам уважают люди, вот не надміру якоїсь уваги, які просто что тиснуть на вас уважают, такового бывает? Mm, нет, ну это очень приятно, на к несчастью у нас очень мало времени, ну чем мы хотели бы, чтобы иметь больше контакта с своими фанатами, со слушателями, и из-за этого а это на это очень много времени уходит, поэтому это очень вдохновляет, но оно не надоедает. Ну бывает, когда там пишут уже тысячу раз предки дела, ты уже не знаешь, как будет ответить так, чтобы, чтобы поаккуратнее, поаккуратнее, чтобы, потому что времени нету столько, хочется со всеми пообщаться хотя бы понемножку. Но это то, к чему мы стремились просто. Мы знали, на что шли. Да, мудро просто отвечать всем, мудро иметь контакт. Щоб було час займатися тим, чим займаємося, і поділяти також внимання нашим слушателям. Гаразд дуже гарно сказав. Що на X-Factor вот, запам'яталося вам найбільше можливо якісь моменти відкрити нашим э, читачам, саме в плані якісь жарт, э, якісь можливо смішна комічна ситуація з іншими учасниками? С ДТА у нас много комических ситуаций. Не сами комики какие. Да, мы просто друг друга крутая группа. Друг друга подкалывали очень часто. И мы всем говорили после каждого выступления, типа, красавчик, ну, круто выступил. А у нас с ДТА была другая история. Они гнобили нас. Я не буду говорить, как это было. Ну, типа, это было самое ужасное ваше выступление. Как так можно? Ну, мы понимаем, что это шутка, поэтому и нам было смешно, и им смешно. Вот. Это если по X-фактору ещё, что что запомнилось больше всего с X-фактора это тривожный лагерь. Это, ну, и запомнилось мне потому что это было безумно сложно. И ну такие нам с нашего с нашего экрана було видно втома, це незнач... величезна втома. І ось цей погляд, що а що б ви дали? І стільки багато, стільки багато талановитих людей, і я серед них, а що виборіть на мене? Ось, і я... Ты все по На самом деле, тогда мы еще не видели, мы не знали, кто как поет. Ну, нам мы не можем смотреть их выступления, их, да. И мы не знали, если бы мы знали, увидели то, что мы увидели позже на экранах, то мы совершенно по-другому смотрели на них, типа, он круто поет, он круто. А там, на самом деле, было очень сложно. И раньше, когда я смотрел X-Factor, Думал, как ты не можешь выучить слова. Вот ну, выходишь и просто тупишь, не можешь сказать пару слов. Это же x самая главная сцена. А потом, как я сам за... Вот уже ночь, завтра уже нужна новая песня, исполнять на сцене. Я сам слежу за этими словами, вообще не могу выучить каких-то пару строчек. и это было... Ну, я начал понимать все тех, кто были передо мной, человек удивлялся, что это очень сложно, потому что ты не спишь вообще, и это был на самом деле самый такой тяжелый этап, который нужно было пройти. Но мы это сделали и... и мы все вам упушаемся. Я думаю, что это место. Значит, сейчас, дурач уже 280 тысяч полтавцев. Тому всі голосували. По менше стало, так? По менше стало трошки. Да. Грустно. Грустно. Припливу. При, тепер припливуть, я думаю, тепер в наше місто треба приїздити. Yeah. Точно. Переходимо на рівень асоціації, теж трошки про як-фактор говоримо. Робота з зірковими тренерами. так? Uh -huh. а, взагалі, знайомство з ними. Можливо, раніше якось їх інакше уявляли. Можна ось тренер? Я кажу ім'я тренера, а ви кажете свою першу асоціацію. Можливо, іменники, прикметники. Будь-які. Якби mm -hmm. ви їх описали одним словом. Mm -hmm. Добре? Ми тож почнемо, мабуть, з найлегшого, не з вашого тренера. Андрія Дунука, ага, давайте якогось сидина Муланзи. Модрій утанчаності. Юлія Саніна. Добре? Тоже добре. Знає, справді так, мабуть, mm -hmm. і є. Антон Савлепов. Енергічний, енергічний молодой і улюблений наставник Андрій Данилко. Саме найкраще у нас незабаром новий рік зустрічаємо. Uh -huh. Так, хотілося б ви згадали найяскравіший якийсь випадок з вашого життя на новий рік, який трапився. А також будемо говорити про те, що взагалі для вас це свято чи щось означає, чи ні. Просто так прокинутися першого і піти далі. не изначально у нас этот праздник был семейным, то есть мы его проводили каждый год проводили кругу семьи, поэтому там сильно яркого всего-то <свят> не происходило. Но э, последние пару лет мы сначала с семьей празднуем, потом с друзьями, это в помещении тоже в уютном, мы просто хорошо проводим время, там конкурсы сами себе устраиваем, э, кушаем очень много очень много кушаем. Ну, так мы скажем, встречаем, встречаем Новый год, там даже выступаем, то есть в таком очень теплом семейном атмосфере. Да, в семейной атмосфере. Сильно такого прям яркого ничего не происходит, но э, как бы для нас э, традиция это подводить итоги этого года и ну, так, набросать на следующий. Вот э, это то, чем мы занимаемся, и это важно, я считаю, именно. Анализ? Да. Сьогодні спілкувалася з психологом, вона теж, до речі, порадила і взагалі всім людям, от планувати на рік і робити потім цей резюмування, тому що це все ж таки робить, ну, показує, що ти чимось що ти чимось займався взагалі, в цьому році. Так а і що ж, актуальне питання, як святкуємо цього року, і які взагалі плани на новий 2017 рік? Uh, Светку ну, мы так же самое, как и по городу, Сначала с семьей. Сначала с семьей сидим, <laughs> общаемся, там, муж, жена, просто делимся своими впечатлениями, может, какие-то переживания, а потом едем опять к друзьям и зависаю. Танцуем, едим, uh, играем песенки все, разные, Все, конкурсы, покупки, ну, было, да, ну, уже приготовили один одному и друзьям. <coughs> Мы это очень быстро делаем, так что еще время есть. вообще с X-Factor этим только еще не поняли, что уже скоро на выбор, на самом деле. Да, если честно, не чувствуется. А какие планы 2017 год? Ох, это можно сидеть долго уже. Да, мы сейчас уже каждый вечер собираемся и… Со вчерашнего Со вчерашнего вечера каждый вечер собираемся и планируем. На самом деле очень много чего нужно сделать. Планируем выпустить наши синглы и пишки. Э, планируем поездить по городам. Вот уже очень скоро планируем, э, пока нас еще ждут. Нас не ждать, но просто хочется так, чтобы сильно не не на не надолго отрываться ну чтобы не спав ажиотаж. да правило. вот хочется ко всем приехать лично поблагодарить на своих там где квартины где концертах вместе сыграть так и... ты, ты такой квартиры может не знает все вообще жадовальные даже так называется значит там нужно и побольше может китар пространство Квартирный кварт просто mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ну как-то mm -hmm. ну, ну, да. по-другому ну, <laughs> а вообще планируем очень серьезно этим заняться и этим летом даже на фестивале покататься. Для нас сейчас самое главное это свое авторское творчество. И поездить, ну и поблагодарить лично за то, что нас то что нас поддерживали на X-Factor, были с нами, голосовали за нас, и на самом деле это для нас очень ценно. И мы сейчас планируем, куда мы там поедем, выступим, где, в общем. А что это складу гурту? прошли такие чутки, что нас поменьшило Да, теперь у нас <laughs> Пока что у нас есть Будем yeah. такими украинскими 21 Palace. То есть на проект у нас изначально был Влад басист, он уехал учиться в Польшу. Ну, мы друг друга поддерживаем, вот он на Новый год даже приехал, э, вместе будем проводить, встречать. Потом мы взяли на проект Мирика. Э, очень классный парень, ну, классный музыкант, но это было ну, только на проекте. Дальше у нас просто мы в разных группах немножко работаем mm -hmm. и в разных стилях, можно сказать. Вот поэтому нам пришлось вот разойтись. Так что пока что мы еще работаем вдвоем, но есть у нас открытая вакансия басиста, потому что мы просто хотим, чтобы басист, который будет с нами играть, он был нашим ну, настоящим другом, мы с ним вместе mm -hmm. вот в одном... Ну, в одном направлении шли, и чтобы не было никаких... Ну, це видно, что для вас гурт — це не просто зебраться зі, зі, в yeah, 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 музыку пограти. Це родина, градусу. Yeah, yeah, да, да. Мы хотим, ну, то есть все строится на дружбе у нас. И на взаимоотношениях, тому ми мы не хотим никого нанимать, да, то есть есть такое понятие, как сессионный музыкант. Вы им платите, он с вами играет. А у нас все хочет и по-другому. Ну, потому что это, это... Только в таком случае это действительно будет для нас лично успешная группа. Хлопці, поки ми з вами спілкувалися, у нас надійшли ще запитання від глядачів, ваших mm -hmm. шанувальників. Е, Каріна Усаніна питає, е, коли буде фанка в Полтаві? У mm дуже -hmm. скоро. Вот, дійсно, перша фанка це буде саме в Полтаві, і ми дуже скоро, е, обіняємо, да, групи цю дату що слідці за, за соцмережами. Дар'я Вольфо, коли вже погуляємо, хлопці? Скоро? Mm -hmm. Ні, не, не скоро. Ну, ну, дел, дел, много дел, сейчас вообще не догулик если. Приходи к нам на фанку на концерт, там мы договоримся. Марина Левчук, Андрій Данилко не запропонував гурту продюсувати його? Uh, mm -hmm. Ми поки що товаришуємо і працюємо на да. Тобто ну, ми друг друга підтримуємо, но продюсерса такого ще ну, нет. нет. Аміна Гончарова, какие у вас плани дальше? Повторите просто. Okay. Мы собираемся развивать нашу, нашу бриз, музыку. Да, нашу музыку, собираемся сделать хиты вот очень скоро, и, конечно же, поблагодарить вас лично в вашем городе, приехать и просто сделать мини-концерт, а где-то может мини-концерт, вот. И, в общем, собираемся развиваться в этом русле и и ломать стереотипы по поводу шоу-бизнеса, ну, и, и музыки э, в целом попсовой. Анастасия Рысь. Пытая, расскажите за вашу мечту. Эм, рассказать о нашей мечте, да? <связывающие> а, вот. э, наша мечта, это мечта детства, собирать перед собой дресс-стадионы, музыкой и не просто играть в свое творчество, не просто э, зарабатывать много денег, того, тоже, а чтобы нас слушали и люди вдохновлялись, и они видели тот свет, который есть в нас, и это заставляло их изменять их жизни. Вот и это наша мечта. Побажайте, пожалуйста, ласка, нашим читачам. На цьому по пока еще завершается, нашим читачам Чего все новому уроке. Желаем... Я, да? Окей. Желаем вам круто встретить Новый год. И чтобы этот год как-то изменил вашу жизнь. Вот. И... Лучше yeah. всего. Да, желаем, чтобы вы не болели зимой. И просто наслаждайтесь тем временем, который близкими, которые рядом с вами. И мы рады, что вы нас посмотрели. З нами в студії були хлопці з гурту Маунтінберіс, Ілля і Сашко. Дякую вам дуже за цікаву емоційну розмову. І думаю, що у вас все надалі буде неймовірно. Я і я думаю, всі наші читачі і не тільки всі полтавці будуть далі слідкувати за вашим за вашою творчістю і відведути ваші концерти, милуватися всім, що ви робите. Дуже вам дякую. Спасибо вам